нашла особо яркие прозаические иллюстрации Марина Ивановна Цветаева. Марина Ивановна написала 1317 стихотворений. И текст прозвучит только в начинаем. Слава прабабушек томных, домики старой Москвы. Из переулочков скромных все исчезаете вы. Точно дворцы ледяные по мановению жезла, где потолки расписные, до потолков зеркала. Домики с знаком породы, с видом ее сторожей. Вас заменили уроды, грузные 6 этажей. Домовладельцы их право, и погибаете вы. Томных прабабушек слава, домики старой Москвы. Году ему вслед кладбищенской земляники крупнее и слаще нет. Но только не стой угрюмо, голову опустив на грудь. Легко обо мне подумай, легко обо мне забудь. Как луч тебя освещает весь золотой пылью, и пусть тебя не смущает мой голос из-под земли. Чули себе сама, как эти солнца сводили меня с ума, и оба остыли. Не больно от их лучей, и кто остынет первым, что зачей. Руки даны мне протягивать каждому обе, не удержать ни одной, губы давать имена, очи не видеть, высокие брови над ними нежно девицы любви, и нежней не любви. А этот колокол там, что кремлевки в тяжеле, бил безостановочно поезд. Город уснем мы все, но на земле не давали. Девочек, женщин, подставленных Душа сбылась, умысел твой самый тайный, несгорающую соль дум моих, уже ли пепел фениксов отдам за смоль временных великолепий? Да и ты посеребрел, спутник мой, по громам и дымом, молодым сединам дел, дум моих причти седины. Горделивый златоцвет, роскошью своей не чванствуй. Молодым сединам бед лавр пристал и дух гражданский. Тоска по родине, давно разоблаченная морока. Мне совершенно все равно, где совершенно одинокой быть, по каким камням домой брести с котомкой базарной, в дом и не знающий, что мой, как госпиталь или казарма. Мне все равно, каких среди лиц ощетинивых цыплен пленным львом, из какой людской среды быть вытесненной, непременно себя единозичный чуть, камчатским медведем без льдины и не ужиться, и не чуть, где унижаться мне едино. Не обольщусь и языком родным, его призывом млечным. Мне безразлично, на каком, непонимаемой быть встречным читателем, газетных тон глотателем, доильцем сплетен 20-го столетия он, а я дух всякого столетия, остолбеневшие, как бревно, оставшиеся от аллеи, мне все равны, мне все равно, и
7